Я чуть не совершила самоубийство на отдыхе в горах. Нет, не потому что меня укусил клещ или что-то такое, а потому что к нам заселилась гребаная семейка Адамс. Сейчас я объясню почему. Эта семья состоит из 5 маленьких детишек, а если точнее, 5 выродках гнилых аллигаторов, которые до 5 утра бегают своими маленькими сраными ножками по деревянному полу, создавая ремикс под моей дверью. И до 5 утра вот так вот дверь и вот так полы. А их родители в это время просто мирно, спокойно спали. Я бы их так же мирно во сне убила. Думаете, хуже не будет? Нет, будет. Их мать пошла в душ. И была там 45 минут. Она потратила всю горячую воду, и мне пришлось ждать до утра, чтобы просто помыться. Выходит и такая, ой, что-то вода кончилась. Слушай сюда, гнилая умпа-лумпа, я тебя в этой холодной воде сейчас утоплю нафиг. Вместе с твоими маленькими крокодиленышами. Но нет, стало еще хуже. Отец у всей этой семьи насрал в унитаз так, что это не смывалось.